Так. Алло, я прошу прощения, я просто плохо, прошу прощения, плохо слышал. Можно еще раз? Да, поговорить? Юрий, на что вы рассчитываете? Военное поражение или крах режима? В России. Мы рассчитываем, мы рассчит... Я рассчитываю на одно, что у нас будет построено сильное государство. Дело в том, что Путин, это военное вторжение, это такой инструмент давления, он рассчитывает, что в Украине рухнет государство. И это очень большая ошибка, потому что он воюет не с государством. Государство-то рухнуло. Государство Януковича рухнуло. Он воюет с обществом. То есть российское государство воюет с украинским обществом, с украинским народом. И для того, чтобы мы стали сильными, и чтобы мы показали Путину, что его игра просто бесперспективна и нелепа... Поэтому нужно это сильное государство себе построить. И вот у нас происходит как раз процесс создания такого государства. Чем быстрее мы построим дееспособные структуры, которые способны современно управлять гражданским обществом, чем быстрее мы построим современную армию, потому что армия у нас это тоже, это, это добровольцы. Армия у нас была тоже, ее тоже уничтожали последние годы. Да? То есть все, кто воюет там, это добровольцы, это люди, которые у которых патриотизма, к сожалению, гораздо больше, чем военной выучки, вот. И мы, когда мы построим современное государство, неиспособное государство, я скажу так, государство строить нужно долго, но когда мы построим сейчас гораздо больше дееспособных государственных структур, и когда мы построим дееспособную армию, и когда в Россию будут отправлять эта армия, скажем, когда в Россию пойдет гораздо больше груза 200 я думаю, что Путин поймет, что эта игра не имеет ни малейшей перспективы. Мы на это рассчитываем, потому что ну, вот, ситуация с Дебальцево очень четко это показала. Россия пыталась, российское командование пыталось в течение 25 суток захватить Дебальцевский плацдарм. И ничего не получилось. Я хотел бы обратить внимание всех присутствующих насчет. Вот, была такая фраза ну, на прошлом предыдущем вопросе. Есть ли доказательства, что там российские войска? Так вот, я хочу сказать, что сегодня, почитайте, интересная статья была в «Коммерсанте» из Дебальцева, э, да, где журналисты общались э, с российскими военнослужащими э, вот, и говорили о том, что да, это мы штурмуем Дебальцева. Да, конкретные люди. Э, и у меня на сайте «Цензор.нет» есть раздел «Доказательства российской агрессии э, в Украину». И там... Там сотни видео и фото, фото доказательств, которые подтверждают участие российских войск. Я думаю, что когда мы научимся наносить российской армии куда более серьезные потери, чем даже это было под Дебальцево, я думаю, что даже с военной точки зрения вот эта глупая операция Путина, она абсолютно будет провальной. И он вынужден будет убраться из Украины. Понятно. Валерий, давайте мы еще раз в Киев к Юрию Бутусову. Юрий, вот здесь сказали, не проигнорировали Обаму, Америку и так далее. Так Украину же тоже проигнорировали. У вас, опять же, почему такое ощущение, что для Москвы и для Киева Украины не было вообще? Почему в российской элите живет миф, что Украина – это недогосударство, failed state и все такое прочее. Как выяснилось за этот год, в общем, Украина, конечно, хиловатая, но все-таки state, государство, имеет возможность сопротивляться и наносить напавшему довольно неприятные удары, может быть, не своими руками и ногами. Ну, вы знаете, дело в том, что российская политическая элита строит, проецирует свои знания, свою оценку ситуации, исходя исключительно из того, что из того опыта, который есть в России. В России есть государство, но отсутствует гражданское общество, которое способно на это государство влиять. Поэтому по критериям российского руководства Украина failed state. Ну, мы слабее там, у нас не так развиты государственные структуры, у нас власть поддается общественному воздействию, она, конечно, не такая стабильная, как у Путина, это однозначно. Вот, Но, вы знаете, просто в Украине за, особенно за последние 23 года общество, гражданское общество стало гораздо сильнее государства. И этот феномен в России, российскому руководству и российскому обществу непонятен и незнаком. То, что в России воспринимается как наша слабость, то есть нестабильность власти, воздействие общества на власть, скандалы, для нас является нормальной демократической практикой. И в украинском обществе это не воспринимается так кошмарно, как это подает даже там, на 1%, как это подает российское телевидение, и так, как это заявляет Путин. Вот. Поэтому, безусловно, у нас вот эта революция и война показала, что государство в Украине, по сути, оно крайне слабое оно беспомощное. И вот эту войну, ее ведет на самом деле не государство, ее ведет общество. Именно народ Украины, на вот, чтобы вы понимали, скажем, 80% снабжения вооруженных сил Украины в зоне антитеррористической операции, это не государство, это поставки волонтерских организаций. В это трудно поверить, но это так. Когда у нас солдат уходит на войну, идет на фронт, его и в его обеспечении и снаряжении принимает участие вся его семья, все знакомые, друзья, родственники, близкие, сослуживцы, сотрудники. И на каждого бойца работают десятки людей. Поэтому, да, у нас слабое государство, оно не способно оснастить армию, не способно вооружить. Войну ведут добровольцы, войну ведет сам народ, который стал тылом этой армии. А государство действительно у нас слабое, и оно только строится, и у него масса ошибок, недостатков. Говорить даже о государственности и государстве в Украине, как о системе управления, в настоящий момент нельзя. Она слишком хилая, слишком беспомощная, неорганизованная э, в структурах, в бюрократическом аппарате, масса коррупции чудовищной, да, даже сейчас во время войны. Но э, у нас э, развивается общество. И сам народ меняет это государство, сам народ ведет войну. И именно потому, что каждый понимает, еще начиная с Майдана год назад, что это личное дело э, каждого, что это мое личное дело, это моя личная ответственность. Именно поэтому Украина демонстрирует устойчивость. Если бы эту войну вело государство, да, его бы могли снести. Но эту войну ведет народ. Поэтому никакие падения курсов. Никакие разницы там, никакие махинации с валютой, никакое повышение цен на газ, э, никакие, никакая путинская агрессия, даже прямой вводы атаки российских войск на Донбассе, то, что сейчас произошло на Донбассе, совершенно не снижает волю народа к сопротивлению. Наоборот, эта воля растет.